Будет тема. Мне еще бутылочки надо, еще спать нахуй ебануть. Да их нету оба. Помните, поехали. Моя, блядь, красу нахуй заебаша. Я их вообще не трогал, блядь. Да. Поехали на то. Да, пацаны, я подтвердить могу. Кто-то типа приходит такой, стреляет в перформанс, говорит, а кто-то спрашивает, за что и перформанса убили, кто-то говорит, что перформанс им кашеры. Да, это Степан. Я заскринил Степан Арсений. Да, вот он. А чё он за клан? Да, что за клан? Вот это, Денис, вот это я не помню, извини, это я не помню, брат. Ну, блядь, крысу, блядь, это вообще не по-мужски. Хотя я вообще никого не трогал, хотя у нас тут, блядь, со многими проблемы. Понимаю. Кто? Ну, Кто, блядь, что ли? ёбнуть, да. Кто их ёбнул? А, безликие. Ребята пришли. Свободно, кто грядка свободна. Безликие ребята пришли.